Слышь, Сокол, а что ты там сегодня 2 часа со старшиной говорил, а? Газеты читали. Ну-ну. Да нет, правда. Объявление службы знакомств. В службе знакомств, говоришь, да? Слышь, Сокол, если я узнаю, что ты стучишь... Да ладно, не обижайся. У меня есть к тебе вопросик один. Ну-ка напомни мне, что там сегодня прапор нес в коробке. Картонный. Ну да, в картонной. Тушенку вроде. А прячет ее, наверное, в шкафу. Ну да, в шкафу. Шкаф на замке, а ключ в кармане. Да ладно, понял. Ладно, давай иди уже. Так, разведка доложила верно.